Здравствуйте, здравствуйте! Мы рады вас приветствовать! Как много светлых улыбок мы выйдем сейчас. Наш праздник уже начинается, и мы отправляемся в путь. А я хочу объявить о начале нашего праздника и представить наши отряды. Внимание, лагерь! Равнясь! Смирно! Командирам отрядов приготовиться и сдать рапорта! Первый отряд! Отряд! Кипиш! Наш девиз! Это Миша, слышишь? Мы команда Кипиш! Второй отряд! Называем всякий школ, будет с нами вам прикол Товарищ старшая вожатая, педагогический коллектив в полном составе На торжественную линейку, посвященную открытию первой лагерной смены, выстроен и готов Рапорт сдала командир 4 отряда Труш Яна Валерьевна Рапорт принят Для сдачи рапорта начальнику лагеря смирно Товарищ начальник лагеря Дружина в полном составе стоит с четырех отрядов на торжественную линейку, посвященную открытию первой лагерной смены, выстроен и готов к ее проведению. Разрешите смену считать открытой. Рапорт сдал старшая вожатая Дербас Юлия Михайловна. Рапорт принят. Разрешаю линейку начать, государственный флаг Украины внести. выносят самые старшие ребята лагеря. Дубичук Игорь, Горащенко Кристина, Черняк Анастасия. На нашем празднике присутствуют гости. Депутат областного совета, глава Катехадской администрации Чепурко Владимир Владимирович. Глава Катехадского районного совета Супрунов Анатолий Иванович. Заместитель Катехадского районного совета Борец Алена Владимировна. Руководитель аппарата районной администрации... Давиденко Инна Витальевна. Заместитель главы района администрации Сечевая Зоя Ивановна. Слово для приветствия предоставляется Чепырку Владимиру Владимировичу. 27 травня этого года началась оздоровочная кампания на территории нашего ТТХ района. Сьогодні у 25 загальноосвітніх школах працюють оздоровчі табори з ним перебуванням. Сьогодні ми разом з вами відкриваємо першу зміну у нашому оздоровчому таборі Орлятки. 89 дітей, а це ви приїхали на відпочинок. І от ми з командою і голова один, і голова інший, і заступники це керівництво вашого оздоровчого табору Орлятка. Разом спільними зусиллями зробили все можливе для того, щоб оздоровчий табір розпочав свою роботу вчасно. І нам це вдалося. І дивлячись на ваше обличчя, ви всі різні, але ви з посмішкою, з задоволенням відчувається за ті, що два дні, які перебули в оздоровчому таборі, вже освоїлись, вже подружились. І колектив оздоровчого табора Орлятко робить все можливе для того, щоб у вас був відпочинок гарний. Сьогодні президент нашої держави, голова обласної державної адміністрації, дуже жорстко контролюють відпочинок на території нашої Дніпропетровської області, в цілому нашої держави. І от Завдання 87 дітей П'ятихатського району, а це 3778, дітей повинні оздоровитися в літній період. І ми все зробимо для того, щоб дійсно. Цей відпочинок був зроблений, і діти оздоровились, набрались сил і здоров'я для того, щоб продовжувати подальше навчання у загальноосвітніх школах. Я хотів би подякувати керівництву оздоровчого табору Орльонок, Любов Миколаївні і її команді, яка сьогодні працює і направляє всі зусилля, щоб оздоровлення пройшло організовано, чітко і при якісному харчуванні. Це перше те, що потрібно сьогодні. Я хотів би побажати, щоб у нас не тільки перша зміна була 89 90 а всі три зміни, і ми будемо над цим працювати. Тож, дорогі діти, я бажаю вам приємного відпочинку набрати сил здоров'я для того, щоб у вас на душі залишились гарні спогади про наш поздоровчий табор. А до своїх колег. Які сьогодні присутні, які представляють і виконавчу, і законодавчу владу, зробити все можливе, щоб ми частенько були в лагері організовували все те, що потрібно, і культурні, і розважальні програми для того, щоб ви добре відпочили. І на згадку про сьогоднішню зміну і про те, що я говорив трошки раніше, щоб ви добре відпочили, я хотів би вручити оцей подарунок, це спортивне. Знаряддя, м'ячі для того, щоб ви займалися спортом, і все у вас було добре. Керівнику вашого здоров'чого табору, Любов Миколаївна. дякую за за увагу. А всім нам міцного здоров'я, успіхів, благополуччя, щоб все в нас було добре. Анатолію Івановичу. Шановні присутні, дорогі наші діти, я щиро вітаю вас. Відкриттям оздоровчого сезону 2013, 2013 року. Бажаю вам добре тут відпочити. Ми старалися, щоб вам тут сподобалось. і Я думаю, що вам тут сподобається добре обладнані спальні корпуси, столова і все те, щоб ви тут могли займатися спортом. Я хочу від вас особисто і від себе, від депутатів Катехаської районної ради висловити подяку голові районної державної адміністрації. Чіпурку Володимир Володимирович за його увагу. Він дуже багато приділяв увагу. рішив основний вопрос, І на сьогодні у вас є вода і все остальне. Хочу подякувати також депутатів районної ради, які допомагали зробити це все, щоб ви могли тут добре відпочити. Не запомніть такі фамілії, прізвища. Це Сичевий Вадим Анатолійович, це Ісаєв Гілал Михайлович. Це Назарчук Микола Сидорович. Велике їм спасибі, що вони займаються підприємництвом і допомагають нам в оздоровленні дітей. Також висловлюю глибоку подяку і вдячність директору і колективу оздоровчого табору за те, що вони змогли добре підготуватися. Вам всім добре відпочити, приїхати додому здоровими. Щоб вам тут сподобалося і ви ще залишились на другу і на третю зміну. Добрий путь, щасливо вам! <тас> <пасувач> <пасувач> <Так>, Збирався <поздоровся> табору, <пасувач> <пасувач> щоб ви могли тут розважати. не так, Добрый день, добрый день. Хотим мы вам сказать мира, счастья, добра в этот день пожелать. Пусть удача сопутствует вам каждый час. Начинаем наш праздник для встречи с летом. Аплодисменты от вас. Здравствуйте, ребята. Я рада видеть вас. Со мной вы встречались не раз. Вы не только отдыхали, но улыбались. И я вам, ребята, желаю. Растите и радуйте нас. Пусть будут ваши желания, и мир будет добрым для вас. Мы, взрослые, вам обещаем во всем помогать, защищать. И в сердце, надеясь, желаем счастливо вас воспитать. Хочу, чтобы в мире было меньше плача, а больше радости, удачи, улыбок детских, как, как цветение зипки, цветов сравнимым с детской улыбкой. лето, лето, лето. песни и на солнышке лежать. Летом в лагерь мы пришли и друзей себе нашли. Здесь мы будем отдыхать, и веселиться, танцевать. Хорошо, что снова лето, снова солнце выше светит. И, и что, и что дальняя дорога и уменье. хотим спасибо вам сказать за то, что вам в обыкновении, а нам за честь здесь отдыхать. Поддержка и словом, и делом приходит мгновенно и в срок. Ответ ваш не будет с пробелом. Мы все хорошо отдохнем. Спасибо вам за наше детство, за, за наше лето, отдых, смех. Пусть вам сопутствует успех. И здоровье, чтоб не подводило, и солнце ярко вам светило. Хочу, чтобы в мире было много света. Хочу, чтобы в мире было много лета, в котором на солнце, в течение, холоса и на траве зеленая роса. Звенит наш гул все громче, все смешнее. Какая трель над миром разли, разливается. Все думают, распелся соловей, а вот и нет, наш лагерь открывается. Ага, да, свои крылья растет. Из разных мест мы съехали сюда память о себе оставить навсегда. Чудесные места, друзья, не перечесть. На сердце каждого наш край любимый есть. Э, в нем, в нем, в нем словно в сердце отражены а дух, сила, мощь и красота всей Украины. Мы вместе будем 20 23... мы узнаем. Знакомство дружбы дружба суть. Итак, мы смену открываем. Как говорится, добрый путь. Слово предоставляется директору детского оздоровительного лагеря «Орленок» Литвин Любовь Николаевне. Сегодня мы, ребята, в торжественной обстановке открываем двери лету. Открываем двери детским каникулам. Открываем двери радости, отдыху и оздоровлению всему-всему нашему лагерю Орленок. Мы очень рады, что к нам на отдых приехали сюда ребята вы. Потому что наш лагерь на Пятихатской земле самый лучший. Обратите внимание, этот прекрасный свежий лесной воздух. Обратите внимание, это прекрасная хорошая чистота и уют, которыми встретили вас в свои комнаты. Мы понимаем, ребята, какая огромная задача лежит на нас взрослых. На нашем коллективе эта задача сохранить ваше здоровье, это сделать ваш отдых запоминающимся, интересным. И этот приказ получили ваши воспитатели, вожатые, чтобы когда вы уезжали отсюда, ну не хотели уезжать, а хотели только возвращаться именно к вам сюда, к нам в Ладе. Но я еще хочу сказать, что на вас, ребята, тоже лежит очень большая ответственность. Это первое: найти себе здесь хороших друзей. Второе: хорошо отдохнуть. Третье. Обязательно участвовать во всех кружках, которые у нас есть и вам уже озвучили. Это пять кружков в нашем детском лагере. Самая серьезная и главная для вас задача – это хорошо кушать. Потому что питание у нас здесь сытное, отличное и домашнее. Самая главная тоже для вас задача – беречь свое здоровье, укреплять свое здоровье, заниматься всеми спортсменами. нашей администрации Педиханской, лично вас, Владимира Владимировича, так и сказали передать. Передайте большое спасибо и пожелание всего самого лучшего руководству вашего района за столь прекрасный, хороший и уютный лагерь и условия, которые созданы для этих ребят. Огромное вам спасибо от нашего коллектива, от родителей и от детей мы это уже ощутили. Огромное спасибо вам, Анатолий Иванович, за поддержку, внимание. Алена Владимировна, Зоя Ивановна, Инна Витальевна, за то, что вы любите детей, за то, что вы вот так ответственно и серьезно относитесь. Мы понимаем, что мы будем здесь, на это, в этом лагере, постоянно улучшать его, чтобы, я ну, уже говорила о том, чтобы сравнить наш лагерь, ну, может быть, в маленькой миниатюре, но с артетом. Мы будем все стараться. И вам огромное спасибо. Родители говорили. Еще, ребята, я хочу сказать. И хочу сейчас передать слово будущему пионеру, который вот каждый год на протяжении трех последних лет приезжает и присутствует на нашей линейке. Она обязательно, когда закончит первый класс, придет к нам и будет оздоравливаться у нас на следующий год, а возможно и во второй смене. Поэтому давайте дадим ей слово, и может быть вот мы услышим, что она для нас подготовила. Скажу я вам да и